И всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Игры Драмы, с вами снова я, Паша. И это уже 8-я серия прохождения игры. Да, ребята, представляете. Извините, если будут какие-то там фризы, там что-то, потому что я на улице. Тут снимать намного легче. Ребят, и у меня к вам одна просьба. Не судите строго, что у меня видосы редко будут выходить теперь, потому что у меня зрение вообще упало. В левом глазу минус 3,5, а в правом минус 4,5. Это вообще много для ребенка. Карл, для ребенка. Ладно, давайте быстренько соберем все. Чик-чик, сейчас забрали. Блинчики. Так, тут что-нибудь, какую-нибудь дрянь собираем. Все, вроде больше ничего я не делал, да? Так, все собираем. Бегом. Хоп-хоп. Потому что это видео должно быть коротким, потому что я не хочу много снимать сейчас. Мне это не надо, извините, если там собаки видеть будут, там лаять, бесите, не орите. Все, короче, не обращайте внимания. Ай, блин, опять эти свиньи, ненавижу их. О, Настя, меня тут покупают, блин. Ой, ребята, зашел в Facebook. Facebook, кук, все. Не надо меня кикать. Заколебали, виснет. Ну, давай. Да, пожалуйста. Вот, ребят, извиняюсь, что так вышло. Короче, все. Уйди, тупо, уйди. Потому что мне такого счастья не надо, извиняюсь, ребят. Так, давайте. Ладно, ничего не буду продавать пока что. Все, не надо. Давайте для начала все высадим. Ай, ладно. Все. Один тростник. Блин, да иди ты на свое место. Морковку, пшеницу. Блин, я случайно овес, ладно. Без разницы, те все. Все, засеем кукуруза. Так, что там вам надо? Бери. Так, кто-то меня тут в новостях. Так, понятно, мне это все. Но все равно сейчас найти нас там, блин. Все, давайте. Понятно. Бесит. Ладно, давайте сделаем попкорн, поставим. Блинчики. Нет у меня этой фигни, а жалко. Ладно, давайте. Бесит. Ладно, сделаем хоть сухарей, хлеба. Пока только сухарей. Масло и сливки. Тут так. Все. Вот, все, пошлите, сходим по друзьям, и на этом мы будем заканчивать наш видосик. Потому что я сейчас хочу еще снять Brawl Stars и Террарию за стрелка. Мне еще 3 серии выпускать, ребята. Потому что вы меня поймете. Ну давайте хоть поубираемся. Все. Так, топориком поработаем. Ох, хорошо. Так, давайте колесо фортуны. Так, ребята. Это вообще круто. Блин, извиняюсь, если будут какие-то фризы тут. Давайте, что выпадет? Давай, докрутилось бы. Хорошо было бы, если докрутилось, но уже не докрутится. Ладно. На этом мы заканчиваем наш видосик. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Так, давайте посмотрим. Тут свинку надо поставить, конечно. Но мы ничего не будем. Ладно, все, мы на этом заканчиваем наш видос. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока-пока.